у старых ворот, где лес вековой свой хранит поворот. Незваный здесь гость у границы стоит, и посох его о барьер говорит. Колдун серебристый с повадкой тигриной смотрел на Ядвигу с усмешкой змеиной. Глаза словно льдины, в них холод и тьма. Он молод лицом, но в душе лишь зима. «Впусти!» — он промолвил, скривив тонкий рот. «К чему этот детский смешной хоровод? Зачем ты явился?» — спросила яга. «Или весть от Морганы несешь, как слуга?» Колдун поперхнулся, скривилось лицо. «С Морганой мы сами замкнем то кольцо. К тебе я по делу, ведунья, пришел. Беда посетила наш княжеский дом. Граница меж миром и лесом тонка, но воля хозяйки тверда и крепка. Кто с холодом в сердце стучится в плетень, тому лишь закрытая хмурая тень. Здесь титул и сила не стоят гроша, здесь видится сразу любая душа. И путник надменный останется с тем, что сам он принес в этот мир перемен. Наследник женился, колдун процедил на деве болотной, что свет не мил. Гвидону то стыд, а послам только смех. Кикимора стала причиной потех. Дай зелье, ведунья, чтоб морок нагнать, красавицей дивно ее показать. Не каже княжичу с нечистью жить, нам нужно лицо пред людьми сохранить. Но правда не тесто, ее не слепить. Любовь по приказу нельзя раскроить. Коль выбрал болото, так пей до конца. Не спрячешь за пудрой пустого лица. Золотая монета, вот лучший твой друг, когда хочешь лжи, а не искренних рук. Ответила яда. Кикимора — это природа, не взгляды завитых художников лучших портных и лекарей сотню для дев молодых. Пусть кожу натянут румяного труд, пусть мастерский лоск на нее наведут. Накрасят, оденут, причешут фасад, и станет красоткой болотный ваш клад. А зелья мои тут, увы, ни к чему. Платите монетой и быть посему. Скривился колдун, разорится казна. А если детишек родит нам она, все в мать зелены, страшны как беда. Ну ладно, совет твой я принял, яга. Есть дело другое, он посох сжимал и взгляд на финиста тяжкий поднял. Бастарда дай, пусть вернется назад, князь будет слуге возвращен на Мурат. Ошибку исправить хочу я сейчас. Ядвига в ответ рассмеялась тотчас.
он сделал, сказала она, и воля моя здесь как сталь холодна. Не зыркай глазами, гипноз не пройдет, здесь сила иная в чащобе живет. Чужую ошибку нельзя отмотать, бастарда обратно вам маг не видать. Сам брат его продал как вещь, как товар, теперь он мой страж и помощник и дар. Есть сын и есть дочь у владыки отца, зачем вам бастарду золотого крыльца? О дочери, кстати, прищурился маг. Скажи, где искать, чтоб свершился мой брак? Лягушка княжна, что мне суждена, Гвидону мне в жены была отдана. Болтают, что прячется здесь у болот, но кто же в трясине ее разберет? Как в тысячах вакш мне княжну отыскать, как жабу в девицу назад обращать? Смешинка мелькнула в глазах у Яги. Но что ж, женишок, ты мозги напряги. Есть способ один, он надежен и стар, чтоб сбросить лягушачий призрачный чар. Любви поцелуй, вот единственный ключ. Целуй, чародей, даже если колюч. И скользок твой путь всех жаб перебрать, придется тебе, чтоб зеру отыскать. Скривился колдун, злобу в сердце тая, исчез, словно в камне скользнула змея. Жажда власти, великий порок, колдун горделивый получит урок. Мечтал о короне, о троне мечтал, а нынче любовник болотных начал. Судьба усмехнется кривою гримасы, величье становится мокрой расплатой. Я мигом вздохнула, корзину взяла, спокойно к крыльцу не спеша побрела. Но финист встревожен, не мил ему свет, зачем указала ты мабу на свет? Ядрига, прости мой отчаянный нрав, я должен бежать, все запреты поправ. Сестренку спасти от такого врага, мне жизнь не важна и цена не строга. Я слово даю, я вернусь к вам назад, хоть в рабство, хоть самый постылый вне. Ты нему мягко сказала яга, не там твоя нынче ступает нога. Нет девы в болоте, был слух только там, чтоб сбить сию следа по коню и срав. В надежном местечке сестрица сидит, куда даже Мерлин вовек не глядит. Пусть ищет, пусть бродит, целует квакуш, спешит водяных и болотных кликуш. Ты знаешь, где прячут? Спросил он с тоской. Я знаю, но тайна навеки со мной. Она под защитой волшебных существ, вдали от интриг и пустых королевств. Вздохнула Витя с тяжкой, спала тоска, коснулась души его света рука. Спасибо, Ядвига, он тихо сказал, как будто бы камень с души моей пал. Взгляну на нее, он не раб, не слуга, а тот, кого стала рана дорога. Кот
Симон на печку с ворчаньем залез. Скажи мне, хозяйка, кто этот маг? Откуда взялся этот чопорный враг? И долго ли нам ждать от него передряг? Учился когда-то с Морганой вдвоем, но слово и наполнился Мерлина дом. Хотел он подругу сгубить на костре, да сам оказался в столе и в дыре. Она отомстила и выгнала прочь. Теперь он скитается в вечную ночь. А здесь ищет власти, интриги плетет, но лес заповедный его не зовет. Судьбу нельзя схватить за хвост, ей не построишь живый мост. Кто ищет выгоду во всем, тот остается ни при чем. Здесь маски сброшены давно, иного лесу не дано. Лишь тот, кто с чистым сердцем шел, свой настоящий дом нашел. В лесу покой, дрова трещат, в печи поленья говорят. Финист спокоен, кот урчит, лесная чаща мир хранит. А где-то там, в грязи великий бог, как на картине, целует скользких лягушат, что разбегаться не спешат. Урок гордыни, ты потом попался в свой же каткан. Мышей вы! Бормочет Симон в полусне, а жабы хохочут в лесной тишине.